Пятницы, воскресные дни, религиозные праздники, посты, ложе супружеское, раздельное. Если только падает зачатие в неположенное время, как правило, дети не в радость родить. Они с недостатками рождаются, умственно или физически, неуправляемые. И разные другие недостатки. Наркоманы, пьяницы по тюрьмам, по дурдомам и прочее, прочее. Их отмалывать надо. 150 Богородицы на каждой десятке Цариц Небесной. Прости жизнь мою, спаси семью мою, отмалывать надо. Свои примеры исправлять, додавать, что не додано, и сюда навозить. Записывать не только здесь, и в других храмах. И они